Сегодня у нас 19 ноября. На Алтае ураганный ветер. У нас сорвало крышу с гаража. Вот все, что творится. Там у соседей всю теплицу разломало. Это все, ребята, что осталось от моей новой теплицы. Я в шоке. Я в шоке. Ой, от кого-то что-то прилетело. Выломало все двери, все разнесло. Это крыша гаража. Это моя старая теплица. Ой, ужасно, ужасно. Порывы до 28 метров в секунду до сих пор продолжаются. Убегаю, боюсь, чтобы по голове ничего не прилетело. Последствия ураганного ветра. Крыши нет. Вот так выглядит наш гараж. Вот там, ой, балку всю поломала ветром, крышу загнула, опрокинула ее, как фанеру, какую-то тонкую фанерку, прямо на моих глазах. Так, что еще у нас тут? Все соседи ходят, осматривают, ликвидируют свои последствия. Вот у соседей полностью теплицу разломала, полностью теплицу. Даже каркас весь разметала. Моя теплица тоже очень сильно пострадала, новая. Ой, сейчас покажу. Так вот выглядит крыша гаража. На старой теплице, на моей, вырвала. Все-таки один лист вырвала полностью. Ну а новая теплица, вот все, что осталось. Вот у меня здесь стоял стеллаж и капуста лежала. Все это вот, пожалуйста, разметала. Вот там остатки от теплицы валяются. Вот такие последствия. Там елки редкие стали. Елки выворотила прямо с корнем. Так. Сейчас покажу вам, что вот, ой, ветер. Посмотрите, сейчас елки, такие наши красавицы, такие елочки, и все ветром сломало. О, уже оперативно кто-то поработал, и сломанные елочки уже все спилили под шумок. Вот, ну, здесь лежали поломанные елки. Вот, их повалило прямо с корнем. Вот, видите, выворочено. Вот видно, как выворочено с корнем. Ну и кто-то уже оперативно прибрал себе. Вот так. Такие последствия у нас. Подписывайтесь на канал. Всем хорошей погоды. До новых встреч.